Здравствуйте, здравствуйте, уважаемые садоводы, огородники. Меня зовут Русских Иван, я вас приветствую на канале Иванова Наука. В нашем сегодняшнем видео я познакомлю вас с одним растением. Не исключено, что вы о нем хорошо знаете, но не исключено также, что вы узнаете из этого видео кое-что новенькое. И это растение, нет, не монарда, которая у меня была за спиной, один из видов монарды, лимонная, очень красивая. Это растение называется иссоп. Иссоп является ближайшим родственником шалфея и лаванды. Вот именно этот иссоп, это иссоп лекарственный. Несмотря на то, что у него такое название, в Российской Федерации и в странах бывшего СССР он не является таким уж традиционным лекарственным растением, не включен в списке официальных растений. При этом лекарственные свойства у него совершенно поразительные. Первое, о чем вспоминаешь, когда говоришь об иссопе, это, конечно же, о его противокашлевых свойствах. Теперь, когда ковид, вторая волна у нас на пороге, не лишнее вспомнить о вот таких вот лекарственных свойствах многих растений, которые могут расти у нас в огороде, или стоит их здесь завести. Ну, вон, прям целый аптекарский огород у нас здесь есть в Республиканском центре экологии и краеведения в городе Минске. И у нас здесь есть целая экспозиция всевозможных аптечных растений. Так вот, иссоп в первую очередь помогает, конечно же, от кашля, обладая кашлеуспокаивающим и также отхаркивающим действием. Вот у него есть огромное преимущество перед, например, той же солодкой. Вот солодка хорошо известна как противокашлевое средство, но солодка, к сожалению, влияет на надпочечники, влияет на минеральный обмен веществ, и из-за этого при длительном применении может вызывать отеки. А вот иссоп при длительном применении никаких отеков не вызывает. Поэтому можно делать чаек из этого иссопа и наслаждаться им в то же время, очищая легкие. Ну, конечно, курить очень вредно, но все-таки, если кто-то курит и ему от этой привычки избавиться очень плохо, ну, невозможно, вернее, то ему надо обязательно в чай или отдельно, вот в виде чая иссоп, безусловно, пить хоть каждый день. Вреда никакого он не принесет, а вот польза в этом плане будет очень и очень большая. Кроме того, иссоп обладает антисептическим, обеззараживающим действием, противопаразитарным. Хорошо изгоняет глисты при регулярном применении чаев. Ну, круглые глисты имеется в виду, не ленточные, конечно. Поэтому это такое, ну, достаточно универсальное средство, очень хорошо для дачи и для города, ну, во всех случаях очень хорошо. Но у него есть и еще дополнительные интересные свойства. Иссоп является высоковитаминным средством. Он содержит значительное количество аскорбиновой кислоты, витамина С. Кроме того, он содержит эфирные масла с высоким содержанием антитоксических, противогнилостных, противовоспалительных веществ. Поэтому здесь его можно рекомендовать буквально любому человеку для употребления, поскольку, как я уже сказал, при длительном применении побочных действий не бывает, если вы только не будете его потреблять, ну, в каких-то колоссальных количествах. Ну, вот как чай пьете, пейте комфортный по вкусу чай из иссопа. Это будет просто замечательно. И, в общем-то, людям в возрасте после 40 лет иссоп можно рекомендовать для ежедневного применения, как я уже сказал, в виде чаев. Давайте посмотрим правде в глаза. Очень многие люди в Российской Федерации, да повсеместно увлечены спиртными напитками собственного приготовления. Ну, такими прозрачными. Ну, самогонка, будем говорить взрослым языком. Так вот, вся сумма полезных веществ, которая содержится в иссопе, делает его просто прекрасной такой основой для приготовления настоек на основе вот таких домашних крепких спиртных напитков. Он не только вытянет, так сказать, вот сама трава иссопа вытянет, ну, вытянет такое народное слово, на самом деле впитает, адсорбирует всевушные масла, всевозможные примеси, которые есть в этих, может быть, не всегда качественно приготовленных домашних напитках, но еще обогатит всем тем комплексом полезных веществ, о котором я сказал и сейчас скажу еще. Дело в том, что в иссопе содержится одно вещество, которое входит в состав очень дорогого лекарства, венотоника, и его потребляют те, кто страдает варикозным расширением вен, ну, венозной недостаточностью нижних конечностей. Для дачников, особенно для женщин, это заболевание является очень
тяжелым, потому что сидеть на корточках, там выпалывать гряды или долго находиться на ногах, это бывает все очень и очень тяжело и утомительно. Именно поэтому траву исопа надо заваривать, настоечки потреблять, потому что это вещество хорошо растворяется и в спирте, и в водной фракции, поэтому там столовая ложечка в полстакане воды вот такой вот настойки, можно ее сделать и на водке тоже, будет прекрасным средством для облегчения вот этих болей, для улучшения состояния сосудов. А это вещество, флавоноид, оно непосредственно воздействует на сосудистую стенку, предотвращая ее повреждения и одновременно укрепляя ее и восстанавливая ее. Между прочим, этот же эффект продолжается и для нашей кожи, потому что как раз у тех, у кого вот эти проблемы с венами, с сосудами нижних конечностей, у них слабая соединительная ткань. И как раз это вещество, эти флавоноиды воздействуют. Там целая сумма флавоноидов на самом деле, то есть гораздо лучше, чем лекарства в таблетках. И на самом деле вот регулярное потребление улучшит не только состояние сосудов, но и кожи, потому что кожа тоже состоит из соединительной ткани, и состояние кожи также улучшается. Буквально 3 столовые ложки сухой или 5 столовых ложек сырой травы, вот это измельченной вместе с цветками, на 0,5 литра спиртосодержащей, так сказать, жидкости домашнего или фабричного приготовления являются, ну, для домашнего лучше брать сухую, она лучше адсорбирует всякую сивуху и всякую дрянь, которая там есть в примесях. И вот надо сказать, что получившаяся через недельку буквально настойка является как раз хорошим средством в той дозе, которую я сказал. Столовая ложка на полстакана воды, можно перед сном выпить, и ничего страшного не будет, будет только хорошо. Либо можно делать, кто в принципе, вот как я, спиртовые всякие настойки не любит, не принимает, то вполне возможен, ну, такой средней крепости чай ежедневно вечером, хорошо для засыпания. И, между прочим, у исопа есть еще одно интересное свойство. В отличие от листа малины, например, он уменьшает потливость, поэтому если вы страдаете излишней потливостью, то можно принимать такой чай тоже внутрь, а также омывать руки, стопы ног для того, чтобы уменьшить количество выделяемого пота. Но он имеет системное действие, поэтому вполне можно пить чай для того, чтобы уменьшить потливость. Иногда люди страдают ночными такими потами, ночной потливостью, то в этом случае это просто незаменимое средство. Что касается прочих полезных свойств исопа, то, как видите, я вот вам все время показываю цветочки, и из кадра у меня буквально не выходят шмели. Шмели действительно в огромном количестве посещают исоп до поздней осени, пока температура позволяет. И посадка исопа возле дверей теплицы является очень хорошей мерой по привлечению шмелей. Как вы знаете, привлечение шмелей в томатную теплицу может увеличить урожай томатов без всяких подкормок до 30%. Имейте в виду, что никакие опрыскивания сахарным сиропом вам никогда не привлекут шмелей. В лучшем случае они привлекут лишь каких-нибудь мух и разведут вам сажистый грибок в теплице. Поэтому не пользуйтесь этим советом, а лучше высаживайте исоп возле теплицы, для того, чтобы шмели туда случайно, или потом они уже разведают томатные растения и будут их там с удовольствием посещать. Вот шмели очень любят исоп, а осы, напротив, избегают исопа. И поэтому замечено, и даже вот на моем опыте я знаю, что если у вас сидит под деревом исоп наряду с мятой, то такие деревья, и если возле виноградника сидит исоп, то виноградники, деревья, они посещаются осами гораздо меньше. Поэтому это очень хороший такой способ для умеренного нормирования количества ос, которые, особенно вот в конце лета, в начале осени, весьма и весьма вредят фруктовым деревьям, винограду. Вы можете также развешивать венички из исопа по вашим деревьям, для того, чтобы в течение 3-5 дней эфирное масло исопа испарялось и, соответственно, отпугивало этих назойливых насекомых. Ну, а еще о способах отпугивания ос смотрите и на нашем канале, и на канале Про Цветок. И обязательно читайте на страницах журнала «Урожайные сотки». Почему же именно теперь я рассказываю об исопе, а, например, не раньше, не летом, там еще когда-то? Да по той простой причине, что именно теперь настало время для сбора семян исопа. Исоп дает большое количество семян. Вот
Вот это вот такие там плодики, орешки внутри называются. И вот внутри вот здесь вот имеются семена. Вот когда иссоп находится в таком полузеленом, полуспелом состоянии, надо вот так вот попросту брать, ошмыргивать вот эти вот соцветия. И здесь вы найдете большое-большое количество семян. Дело в том, что если дождаться полного высыхания иссопа, то семена по большей части уже высыпятся из этих соцветий, и вы их уже здесь не найдете. А здесь вот видите, вот черная семечко, это семена иссопа. Поэтому надо семена иссопа заготавливать до того, как растение полностью созреет. Вы можете также срывать вот такие вот веточки и класть их на газетку на дозаривание. И потом буквально вот так вот потрусил их, потрес, и из них высыпется большое-большое количество таких черненьких, длинненьких семян. Это и есть семена иссопа, которые пригодны для посева. Пахнет он сейчас, если бы вы только могли почувствовать, какой приятный запах у иссопа, сладковато-бальзамический. Очень приятный, просто невероятно. Поэтому растения иссопа помогут вам во всех случаях. Обязательно поэтому заведите у себя на участке такое замечательное растение, как иссоп. Недаром еще древние люди уже использовали его для лекарственных, лечебных всевозможных и пищевых целей. Ну а я прощаюсь с вами. За спиной у меня томаты в открытом грунте, которые ничем не болеют. А почему они ничем не болеют, смотрите обязательно на канале про цветок. Вот сейчас сентябрь месяц, никаких признаков заболеваний нет. Что ж, встретимся с вами еще в скором времени. До новых встреч!